Ну что, надеюсь, все уже проснулись. Мы напоминаем, что это утро в столице. Руслан Бабаев, Гузаль Галимова и малыш Шелдон, которому мы, кстати, сегодня позвали своих гостей. Почему к нам приходят люди, а к нему не могут прийти собаки, например? Я полностью согласен. Тем более, это наша традиционная рубрика. Каждую среду мы отвечаем на вопросы, связанные с животными, да? Интересными, нам помогает полезными. Наш постоянный эксперт, поэтому с огромным удовольствием представляем вновь для тех, кто первый раз с нами, Гульнара Ринадовна Цапалова. Да. Доброе утро. Доброе утро. А сегодня еще пришли к нам гости. Это Галина Александровна Теренина. Галина Александровна, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, Замечательно. Из самого такого, да, здесь такого живчика представим. Это Марлон Эжен. Правильно говорим? Да. Одрик. Ну какое Да. вот, то есть всем своим видом, Вот. во-первых, показывает потом своим именем о том, какой важный персонаж, да, сегодня. Доброе утро. Спасибо большое, что пришли. Ну что, давайте уж, раз мы Марлона-то позвали в гости, можно так назвать Марлоном просто? Или каждый конечно, раз нужно полностью? нет. А как вы сами называете? Марлон. Марлон, привет. Ну, хорошенький. Хорошенький, Давайте красивенький. Марлон. И воспитанный. Шелдон, видишь, воспитанный пес. Видишь, он воспитанный. Давайте расскажем про его, про породу. Почему он такой Марлон? Что за Потому порода? что это той континентальный, той спаниель. Мгм. Папион. Папион, потому что бабочка. Ушки как у бабочки. Иначе называют. Необычной формы Да. такие. Очень Порода красиво. насчитывает 700 лет уже. Вот это Франция, да. Потомок французских корней Да. у нас. Представляете, Жюли Франс, не говорить. Ты представляешь, он такой сразу повернулся и тебе что-то ответил. Представляешь, ответил. да, Чуть-чуть честно. не Саша знает ответила. французский. Чуть-чуть. Ну, Как- учится. Рассказывайте, как характер у вашего питомца, какой? Любит гостей, обожает. Только звонки в дверь, телефон, он уже это сам, бери трубку, быстренько. Так, а по уходу? Вот я гляжу, что это Ну, нужно, наверное, длинная причесывать, шерсть. Нормально, не стрижется. То есть вот Вычесывается, так вот он только такой с моется длинной и такой всё, шерстью да? ходит, Да, да? да, Всё да. правильно? Ушки Такой не милаш. выстригаются, ничто, Нет, никаких нет. таких моментов. Нет. А то мы всегда под боксера. Нет, мы просто чешемся полубокс. и подстригаем коготочки. И все. Так, И вот он такой у нас. понятно, Сколько понятно. у нас в Уфе таких марлонов, хотела сказать? Такой Очень породы? мало. Это Очень редкая мало, порода, потому что да. я, например, хоть и люблю собак, я не собачник, в отличие от тех, кто ходит на работу с собакой каждое утро. Ох уж эти То есть собаки. я, честно, первый раз вижу вот так вживую, на картинке-то, возможно, где-то, да. Вот. Насколько дорогая эта порода? Очень интересно. Дорогая. Дорогая, да? Потому что Всё, редкая, всё. да. Все относительно. Ну, От понятно, 25 относительно. до 40. Ну, в принципе, нормально еще, Да. я думаю, с В день? 250 как зарядят, все. Не видать В нам месяц марлонов. 8 тысяч уход. На уход. Да. То есть С это кормежкой. корм? Мгм. Ничего себе. А Мы с тобой раз уж и И экономичнее. шампунь. Экономичный у вас сколько? 250 Ну, рублей? зато это собака-компаньон. Вот дома, да, это вот общение, любовь, да. Да. Вот- Не- вот- не- удовольствие. Детей любит. Вот давайте Да. вот тогда сразу первый вопрос, и Детей который любит. просто пестрит, которым интернет. Чем кормить собаку? Все-таки мы должны кормить питомца своего тем, что питаемся сами, или все-таки мы закупаем специальный рацион? Марлон вряд ли витамины и так питается далее? Ну тем, вот что вопрос. ешь ты. Закупаем. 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 Хорошо. Монш. Только Ну, это, конечно, Нельзя. самореклама. Нельзя. Нельзя Ну, и такое. это самое, и прочее. Ну, то есть Лакомство. только... Да. только- И только- плюс еще вкусняшки. Мгм. Тогда вопрос к вам. Действительно интересный очень. А если собака питается домашним? Ничего страшного. Хорошо ли это или плохо? Это не хорошо и не плохо. Вот она просто питается натуральной пищей. Это нормально, в Ну, То есть он принципе. прям ест со Можно, стола, да? нужно Мы прямо, у добавлять. него стол есть специальный. Вот я не Вчерашний столом. суп, который ты готовил, Не будем Шелдон рассказывать на про ура этот суп. просто. будем Наверное, рассказывать блины про это. нельзя только давать. А Жирные. нельзя собакам давать куриные кости, нельзя давать Это да. блины, есть ограничения действительно. Самое главное, что если вы кормите собаку домашней едой, не забывайте про витамины, потому что Добавлять, да, потому что обязательно этот витамины рацион не обязательно нужны. сбалансирован, который вот натуральный корм, он как бы полностью не сбалансирован. Если корма, которые покупают готовые, да, они полностью сбалансированы по витаминам, микроэлементам, то натуральная пища,
конечно, нет, поэтому нужно добавлять витамины. Ой, Это он здоровается. Он говорит, привет. Ну, вот сейчас Здравствуй, телезрители, здравствуй. которые включили наш канал, да, и услышали фразу о том, что можно, по сути, не чем угодно, конечно, Ну нет, но со конечно, стола кормить. ничем угодно. Нет, А- нет, не прям со стола. Но я Да. имею в виду, вот приготовил суп. Готовите каши, Опять да, же, с там суп. мясом, да. Нет, можно Супы. холодец приготовить. Конечно, конечно. да. Можно То есть холодец. декоративный Хрящиками. собачий. Да, Ну, вот конечно, лучше опять-таки, кормить. Можно мы фуа-гра приготовить. говорим, вы обсуждаете то, что нельзя давать вот куриные кости, например, те же самые, да. Вот я прям вспомнила свою собаку в деревне, которая у меня у бабушки с дедушкой живет, и куриные кости, и там все подряд, и как бы у них уже организм заточен под то, чтобы переваривать Почему всё, нельзя либо- куриные кости? Это не в том, что переваривают все, Мгм. да, то, что, ну, кроме там мешочков или еще что-то такое, что Может они что-то там... застрять? Кости, О, они когда их остренькие. грызут, у них они ломаются, и у них очень острые вот Мгм. такие обломки Концы, остаются. ага. И они могут повредить пищевод, желудок попав, потому что в пищеводе же не происходит переваривание. Вот поэтому опасно давать. Ну, тем более вот Молодец. таким некрупным собакам. Конечно. Ну, давайте сейчас самый актуальный вопрос для всех, наверное, любителей домашних животных. Сезон отпусков. И выходит такая ситуация, что хочется уехать отдохнуть, а вот животного нужно где-то с кем-то пристроить и оставить. Руслан, У меня вот это как раз наболевший таки- вопрос. Да, это как раз таки моя ситуация, когда все мои уехали, а вот этот чудный персонаж не может Работает дома, с нами. не может дома, да, оставаться, потому что это прощайте хорошие отношения с соседями называется. Так вот, и я начал интересоваться вопросом, где можно оставить собаку, где ее пристроить можно, чтобы она побывала, в общем-то, в комфортных условиях, и нашел огромное количество передержек, огромное количество гостиниц. домашних животных. Но это Это он здоровается. Это он говорит, ни в коем случае. в гостиницу, Нельзя, ни в коем случае, нельзя, в гостиницу нельзя. да. Только не в Молодец. гостиницу. Лучше у заводчика. А более подробно я начал читать про эти гостиницы, и, друзья, ужас просто, что я начитался. Почему? Ну, потому что различные болезни, различные после этого заболевания, и независимо собака, привитая или не привитая, Сидеть. как это работает, как мне Сидеть. объяснить. Здесь сейчас будем мы развенчивать мифы, либо, наоборот, их подтверждать, что все вот эти передержки, они работают не только на домашних питомцев, но и иногда обращаются к ним защитники животных, и уличных собак Да. тоже размещают там. А, к сожалению, увы, это есть реальность, как я, опять же, прочитал, ни на кого ни в коем случае не хочу наложить какую-то тень там неблагостойных там домов собачьих, но не всегда моют и не всегда убирают, и поэтому собак попадает уже в опасную среду. среду. В опасную среду. Рассказывайте, была ли у вас Ну, такая ситуация, у и вообще меня как была. это у вас? Я Так. согласна с вами, да. Я с заводчицей договорилась. Мгм. И оставляла у нее. А, то есть вот так Да. вот, такой вариант. То есть лучше, чем заводчик. Потому что к своей заводчики, собаке они не будет курируют относиться. своих животных, вот да. питомцев, которых отдают, общаются постоянно с хозяевами, да, и... ну, У нас с тобой заводчица далековато в может Агидель-то назвать, ехать. Ну и сами, да, если вы выбираете гостиницу, да, или какую-то Да. передержку, вы должны съездить обязательно, хозяев посмотреть, да, посмотреть. на хозяев посмотреть, на Адекватные животных, нет, да. которые, да, там находятся. А вы Это же попро- как ребеночка своего Конечно. оставить. Подожди, Ну, вопрос конечно. сейчас будет тебе. Очень Мне, интересно. давай. Я думаю, что здесь знают, но вопрос тебе. Как ты думаешь, сколько стоят сутки передержки в отеле для собак? Мне кажется, где-то от, Ну-ка. ну, может, от 750, например. Тут ровно столько же стоит гостиница в городе Училы. Одноместная. 750, от 750 до 1200, до 1300. Серьезно, я такой стоит. угадала? Да, ты угадал абсолютно правильно. А при том, я говорю, это какой-то Молодец. фешенебельный номер с душем. Нет, это, Это всего лишь клеточка клетка, маленькая? вольер, в котором это животное будет И плюс еще пребывать. питание. Питание Мы тут входит, да, абсолютно вскользь упомянули про вакцинацию, да, насколько вакцины помогут животному, например, в такой ситуации? Конечно, помогут. Конечно. Животных нужно вакцинировать Обязательно. обязательно. Мы вот все время, сколько мы здесь бываем с разными животными, главное слово Молодец. вакцинация. Ну, Если мы вы сейчас завели обсуждаем ведь питомца, собак, а да, если кошки домашние, они никуда, например, не ходят, все равно нужно. Ну, как это не обязательно ходит? Мы надо приносим. вакцинировать. Мы можем принести с обувью. Да, Точно, сами, да. мы можем все это сами занести. Ну и кошки такие вот, они выбегают в подъезд, могут выбежать, да? Так Мой что лично это вот- пытается куда-нибудь свалиться. А что, мой может, один дело раз во мне. сбежал, и с тех пор, да, у меня есть еще кот, один раз сбежал, и с тех пор он больше не пытается это сделать. Он неделю сидел под лестничной клеткой, вот никуда не его отходил в найти не квартиру. могли. Ну, он Могли, он там испугался, мяукал, видимо, да? и не могли его выковырять, достать.
Потом он все-таки решился, вылез, пришел, говорит, я нагулялся, Ну, такой здравствуйте. урок на всю жизнь у него Я думаю, получился. что да, я думаю, что да. Раз мы Удалось. сегодня о таких наболевших вопросах, да, разговариваем, у меня нет собаки, у меня есть кот, и вот у нас случилась такая ситуация, когда мы кастрировали нашего кота. Прости, пожалуйста, Патрик, что я говорю об этом на На весь всю город. страну. На всю страну, да, вот, и все теперь знают, что ты кастрирован. Так вот, он... Во-первых, он поменялся очень сильно в характере. Если он был такой прямо Шкода, такой весельчак, то после кастрации ему уже ничего не было, не интересно, не нужно. И мы настолько действительно, мы очень пожалели, еще раз извиняюсь, очень пожалели, что мы его действительно кастрируем, потому что у него очень сильно, действительно, вот у него поменялся То характер. есть раньше он делал такой мяу, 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 то сейчас он такой Нет, мяу. он был очень активный, очень веселый, теперь ему ничего не нужно в жизни, кроме как Ну, может, поел, он просто поспал. подрос маленько. Вот сколько времени прошло от Да, момента правильно говорите, кастрации. так, я не буду винить себя больше. У собак бывает, вот не было интересно такой ситуации, когда вы отвели там собаку, например, на кастрацию, и все, он обиделся. Я сейчас расскажу. Ой, ну нет, конечно, они этого Я сейчас не расскажу. понимают. Я вот на днях тоже, я заезжал в клинику, не буду говорить какую, как раз таки вопросом этим, как успокоить, может, успокоительные есть для собаки. Узнал, что есть психолог для собаки, кстати сказать. Нет, есть такое направление Есть, зоопсихология. есть. Зоопсихология, уважаемые психологи, телезрители. да. Так вот, и животных. встал тоже вопрос об этой процедуре, и мне сказали, что перед тем, как эту процедуру делать, тебе необходимо, твоей собаке, сделать УЗИ сердца, рентген, Это пройти огромное обязательно. количество анализов и Обязательно. так далее, и так далее. То есть меня всячески отговаривали, чтобы я этого не делал. То есть ты говорит, сейчас пройдешь неделю анализов, испытаний, и потом только мы тебе скажем, можно это делать или нет. То есть еще и может быть, что нельзя этого делать абсолютно. Вот такая история. У меня не кастрированная. У меня тоже. Вот так вот. Дай 5, да, как говорится. 5-й год, 5-й год? да, Красавчик. справляется. Ну, конечно, Марлон, ты прекрасный воспитанный пес. Посмотри, как ты своим языком выражаешь милость и любезность. Спасибо большое. Гипнотизирует глазками. А Шелдону сколько лет? Нам почти 3. И вот Здесь этот, вот вот такой этот клуб облезлый любите. нос, вот этот, который у нас Да, это здесь вот сейчас. что, аллергия что-то? или Нет, что? это он пытался, в общем-то, я его оставил в машине, кстати, вопрос. Оставил в машине на 15 минут, на заднем сиденье у меня лежало полотенце после плавания, и об это полотенце он весь нос себе, в общем-то, и растет. Сейчас А восстанавливается. полотенце, А вот так полотенце? можно нос Да, растереть? да. Надо попробовать сейчас. Сделать это за Вот вопрос, кстати, сказать, тоже, прям вот вопрос из вопросов. Тебя не остановить, конечно, бесплатная консультация у него сегодня с утра. В автомобиле собак оставлять категорически Ни в коем нельзя. случае нельзя. Категорически. Обезвоживание? Да, нельзя. Подтверждаю. Что-то скажи. реагируют, да, Он кстати, на такие подтверждает. темы, прямо Сразу. самые. Потому что может обезвоживание и умереть они в течение часа могут. Перегревание. Даже на 15 минут нельзя Перегревание, оставлять. да. Ну, как Даже вот на можно 15 минут. оставить, конечно. такую Нет, ну косточку. вот в моем случае, еще раз говорю, что у меня есть некая необходимость, допустим, в магазин пойти, в который с Ну, собаками Ну, не пускают. оставляют, 15 конечно, минут уж, оставляют, наверное, не но решат ничего. надо понимать, к чему может привести, да, думать об этом. Не так, что вот оставил и забыл, что животное все-таки это живое существо, да, со всеми своими привычками там и так далее, да, желаниями какими-то. Они думают так же, как и мы, да, все понимают прекрасно, да. Иногда думают, что даже лучше людей они все понимают. Так что Вот я сижу здесь, слушаю вас, и в очередной раз убеждаюсь, что все-таки настолько такая-то большая ответственность, вообще просто невероятная, потому что вот такие вот маленькие, ну, детки же, они же действительно это детки. ребенок. Вот Это заводите ребёнок, животное, это ребенок, причем неважно какой, экзотическое животное, да. вот мы- Экзотический ребенок. Да, экзотический ребенок, там, я не знаю, хомячок, да, котенок, собака. Это то же самое, что и ребенок. Поэтому я бы хотела еще раз обратиться действительно к тем, кто нас смотрит, да, перед тем, как завести собаку, все-таки нужно очень много подумать, потому что это такая большая ответственность, ну, нельзя вот так вот взять щеночка, да, его полюбить, пока он маленький, начались какие-то проблемы, ну, простите, типа, до свидания. Ну, так И за действительно дверь не его, да? делается, да. И чтобы не было вот таких вот ситуаций, у нас бесконечно, вот сколько я обращаю внимание, потому что у нас бесконечно там какие-то волонтеры просто находят, да, кошечек, собачек, чтобы вот поменьше было такого, надо к этому идти осознанно, надо это все изучать. Если ты кастрируешь собаку, действительно там делаешь УЗИ, действительно это все к этому подходишь серьезно, Руслан. Он каждый раз содрогает при этом слове. То есть у него прям мандраж такой, нет. Вот. И я думаю, мы можем, в принципе, завершить
завершать, да, у нас осталось совсем мало времени. Да, у меня есть еще один вопрос, который для меня тоже важен. Я думаю, для всех этот вопрос тоже важен. Где спит Марлон? На полу. На своей постельке. Вот видишь, Видишь? слышишь, Шелдон? Шелдон, а ты с мамой и с Да. папой, да? Вот Конечно. именно с мамой и с папой спит. Когда ты выиграл, плед привез. Он у нас чемпион России. Так, 3 место Бест 17 года. так. Привез плед. И на этом пледе он спит. Ой, как это мило. Ну что, спасибо огромное за то, что к нам пришли. Мы действительно, получили вообще такое удовольствие любоваться вот таким вот красавчиком, да? Заводите животных, любите их.